друзья, вот мы снова с вами, автомеханики город Бишкек. Ну что, ребята, мы закончили процедуру ремонта вот этого вот дезертира. Вот она стоит заведенная. Урмат, плавно до 4000 подними обороты газу, дай. Плавно подними. Стоп! Капот дерни, теперь на открытый капот. Так, сейчас не могу найти. Так, ребята, вот она вся собрана. Все почистили. Естественно, как всегда, мы начали ее с чистки сетки VVTi, которая вот здесь она стоит. Давай еще раз плавно. Все. Показывай вот так вот. Стоп! Пусть на холостом стоит. Ну все, друзья. Через пару дней приедет обратно. Мы открутим масляный фильтр, сольем с фильтра и посмотрим стружки, цвет моторного масла. Если там алюминиевый оттенок, перепроверим. Если все нормально, ну, человеку повезло, будет ездить дальше. Ну вот мы и едем, друзья. Набираем скорость. Нету никаких звуков. Ну, конечно, сейчас судить рано. Надо еще пару дней надо поездить. Появится ли этот стук или не появится. В принципе, мы масляный насос, все остальное, связанное с давлением масла, проверили. Ну, там дефектов, проблем мы не нашли. Тяга есть, нормально все. Чек, ничего не горит. Зажигание, метки, все правильно установлено. Ну, чуть-чуть какая-то вибрация есть на D. Вот она в момент сброса или переключения скоростей у нее есть какая-то вибрация, друзья. Вот так вот встал. Ну, вроде нет никакой вибрации. Ну, единственный раз мы ошиблись с метками на балансирах, промахнулись, собрали, завели, была большая вибрация. Переставили метки на балансировочных валах, все, вибрации нету, друзья. Ну все, друзья, звоним хозяину, выдаем машину. Пару дней машина будет под наблюдением. Набирает скорость нормальная. Приветствую, друзья! С вами снова мы. Почему здороваюсь? Потому что прошло 2 дня, как человек уехал на своей машине. 2 дня человек ездил очень активно, говорит, почти как таксист ездил, говорит. Я им сказал, приезжай обратно через пару дней, проверим, посмотрим, выкрутим масляный фильтр и посмотрим, есть ли там стружки и все такое. Надо все это перепроверять. Человек говорит, никаких проблем не ощущает, едет все четко, как будто бы и проблем не было. Никаких лишних шумов, вибраций, вот это вот тарахтение, ничего такого нету. Говорит. Вот мы выкрутили масляный фильтр, где Урмат новый.
Нурмат вот заливает масло на новый фильтр, а мы посмотрим на старый. Давайте сольем масло отсюда. Вот. Не видно, да? Вроде таких алюминиевого оттенка вот в этом масле нету вроде. Вот сейчас сливаем. О, горячая еще. О, руки жжет. А, горячая. Ну, в общем, друзья, фильтр чистый. Вот смотрите, нету никаких признаков трения вкладышей, коленвала, алюминиевого оттенка. Ничего такого нету. Ну все, друзья, мы на этом заканчиваем с этой машиной. Все, он уже уезжает по своим делам. Надеемся, чтобы он не скоро заезжал в автосервис. Всем пока, всем удачи, друзья. А мы пойдем заниматься следующей машиной.